Рада вас приветствовать на моем канале и добро пожаловать в удивительный мир вороны, одной из самых умных и загадочных птиц на нашей планете. Мастер приспособления к различным условиям обитания. Эти умные птицы обитают практически повсюду, от побережья океанов и озер до густых лесов и городских улиц. Вы встретите их в различных частях мира, начиная от Северной Америки и Европы до Азии и Африки. Вороны – это среднего размера птицы с впечатляющим размахом крыльев, который может достигать более 1 метра. Их оперение обычно черное, с металлическим отливом на солнце, что придает им особую изящность. Однако их переливающееся оперение становится заметным только при определенном освещении. Эти невероятные птицы славятся своим интеллектом и умением решать сложные задачи. Они способны использовать инструменты для получения пищи и даже проявлять эмоции, что делает их очень интересными объектами изучения для ученых. Следует отметить, что ворон – это умная птица. У него такое же отношение массы и мозгов по отношению к массе тела, как у шимпанзе. По мнению ученых, ворон обладает интеллектом. Чтобы подтвердить данные предположения, ученые провели массу экспериментов. Птиц поместили в условия, где было много гальки и узкий сосуд с червями, которые находились в небольшом количестве воды. Задача для птиц усложнялась тем, что они не могли без проблем добраться до еды. Поэтому им пришлось опираться на свой интеллект. Как ни странно, но вороны начали бросать в сосуд гальку, которая начала поднимать уровень воды, а вместе с водой начали подниматься и черви. Эксперимент пришлось повторить 4 раза с новыми подопечными, и каждый раз результат оказывался таким же. В любом случае, птицы совершали умные действия, выбирая каждый раз камни побольше, как будто зная, что они вытеснят больше воды. Но специалисты на этом не остановились и начали изучать вороний язык, поскольку они подумали, что карканье не имеет ничего общего с беспорядочной подачей звуков. Они пришли к выводу, что птицы так разговаривают, причем не так уж и примитивно. Конечно, назвать это языком воронов просто язык не поворачивается, но у них есть что-то схожее с диалектами, которые связаны с местами обитания. Если фермер убьет хотя бы одну птицу из стаи воронов, то это место может покинуть вся стая. Стая запомнит обидчика и никогда больше не вернется на прежнее место. Вороны обладают также разнообразными звуками, которые они используют для общения друг с другом. Их характерное карканье можно услышать издалека, и оно часто ассоциируется с мистическими сказаниями и легендами. Одной из самых популярных легенд о вороне является древняя скандинавская мифология, связанная с богом Одином. В скандинавской мифологии ворон Хугин и Мунин были посланниками великого воина бога Одина, который был одним из главных богов в скандинавском пантеоне. Каждый день Один отправлял своих ворон, чтобы они пролетали по миру и собирали информацию о происходящем в различных местах. Легенда гласит, что вороны прилетали обратно к Одину и шептали ему в ухо о том, что видели и слышали. Эта информация помогала Одину быть в курсе всех событий и принимать мудрые решения. Эта легенда о вороне свидетельствует о том, какую важную роль играли вороны в древней скандинавской культуре. Многие люди задаются вопросом, а ворон и ворона – это одна и та же птица? Давайте же в этом разберемся. Вороны и вороны – это разные птицы с существенными различиями в размерах и звуках, которые они издают для общения с другими своими соплеменниками. Тем не менее, ворон и ворона являются близкими родственниками и входят в семейство. Ворон крупнее, а ворона значительно меньше по размеру. Она сравнима с большим голубем. Отличить ворону от ворона можно также по звукам, которые они издают. Ворона известна своим простым незамысловатым карканьем, в то время как ворон издает более глубокий, гортанный каркающий звук. Также при ближайшем рассмотрении птиц можно заметить, что у воронов более пушистые перья вокруг головы, особенно на горле. Клюв ворона более толстый и имеет больший изгиб на конце. В полете можно обратить внимание на хвост птиц. У вороны перья на хвосте примерно одинаковой длины, создавая веерообразную форму. Ворон, напротив, имеет разной длины хвостовые перья, придавая хвосту клиновидную или ромбовидную форму. Еще одним отличительным признаком является стиль полета. Ворон обычно парит над землей, тогда как ворона активно хлопает крыльями, и различия можно заметить и в их ходьбе. Ворон просто ходит по земле, а вороны комбинируют ходьбу и прыжки.
Рацион питания воронов обладает удивительным разнообразием, хотя они являются хищниками по своей природе. Их основной рацион состоит из падали, крупных животных, таких как олени и волки. В то время вороны могут долгое время питаться дохлой рыбой, грызунами и лягушками, особенно когда доступ к обильной пище ограничен. Вороны прекрасно адаптировались к условиям обитания, когда еда не всегда бывает изобильной, и могут питаться всем, что найдут или поймают. Они виртуозно парят в воздухе, как настоящие хищники, и ищут потенциальную добычу на земле, такую как зайцы, грызуны, ящерицы, змеи или птицы. Вороны с удовольствием поедают различных насекомых, моллюсков, червей, морских ежей или даже скорпионов. Если они случайно встретят чужое гнездо на своем пути, то без проблем разорят его. Они также питаются семенами различных растений, зерновыми и плодами, что иногда заставляет их посещать фермерские поля. В случае удачи вороны не откажутся от яиц и молодых птенцов. Вороны также не прочь полакомиться остатками пищи, которые люди выбрасывают на свалки. Именно поэтому можно наблюдать целые стаи этих птиц на городских свалках. Их адаптивность и разнообразие рациона делает воронов истинными выживальцами в различных условиях обитания. У городских птиц природных врагов практически нет, если не считать кошек и собак, которые не против поохотиться на пернатых. Находясь в естественной среде обитания, ворона подкарауливает намного больше сюрпризов. Совы тайно охотятся на них в лесах, ястребы и соколы поджидают на открытых пространствах, а даже мирные голуби могут стать угрозой. И не только природа, и люди могут стать их врагами. Вороны борются за выживание, применяя свой ум и хитрость. В этой таинственной борьбе рождаются настоящие легенды о выживании и адаптации. Ворон создает пары на долгие годы, а иногда и на всю жизнь. Это связано с тем, что эти птицы сильно привязаны к местам обитания. По наблюдениям биологов было установлено, что одни и те же пары ежегодно возвращаются на одно и то же место, чтобы вырастить потомство. Самец и самка селятся на расстоянии нескольких километров по отношению к другим парам. Размножается эта птица зимой, начиная со второй половины февраля. Перед спариванием в обязательном порядке проходят брачные игры, которые сводятся к тому, что самец в воздухе показывает высший пилотаж или расхаживает вокруг самки с высоко поднятой головой и важным видом. Если согласие достигнуто, то процесс заканчивается тем, что самец и самка заняты чисткой перьев друг другу. Будущее гнездо они строят вместе, выбрав для этого высокое и густое дерево, уступ скалы или искусственное сооружение. Главное, чтобы к гнезду было не так просто добраться. Как правило, самка откладывает до 6 яиц. Развиваются яйца на протяжении 25 дней. Все это время самка находится в гнезде на яйцах и не покидает его ни при каких обстоятельствах, а самец заботится о ее пропитании. Ворон – это преданная птица по отношению к своему будущему потомству, и этому имеется ряд примеров. Человеку известны случаи, когда самка продолжала высиживать яйца, хотя и была смертельно ранена. Известны также случаи, когда самка не покидала гнезда даже после того, как дерево было срублено лесорубами. После появления на свет птенцов самка не покидает гнезда еще пару недель, надежно укрывая и согревая еще не окрепших птенцов. Уже через 6 недель птицы учатся летать, но при этом смогут покинуть гнездо своих родителей только по окончании следующей зимы. Не так давно вороны сталкивались с неприязнью человека из-за ущерба, который они наносили посевам фермеров. Это приводило к массовому истреблению этих птиц с помощью ядовитых приманок. В результате их численность резко уменьшилась. Однако с принятием законов о защите животных во многих странах отношение к воронам начало меняться, и их численность стала постепенно увеличиваться. В наше время вороны по-прежнему являются редким видом птиц, так как им часто не хватает корма для выживания в холодное время года. Однако в некоторых странах развитие туризма оказало положительное влияние на популяцию этих уникальных птиц. Сегодня наше путешествие подошло к концу, и настало время прощаться. Я надеюсь, что вы наслаждались этим видео. Благодарю каждого из вас за ваши лайки, комментарии и поддержку. Ваши слова вдохновляют меня и поддерживают. Не забывайте подписываться на канал и жмякнуть колокольчик, чтобы не пропустить новые увлекательные видео. Берегите природу и до новых встреч!